Ваня, погоди, у нас гремит все, ёпта. Где найти мега? Просто такая... Стой, стой, не спеши. Подожди, а то там стучит, блядь. Запись будет и с той стороны, и с той стороны. Сейчас послушаем, наслушаемся сейчас. Ой, привода еще. А ты ему сказал, что привода щелкают? Позвони, скажи. Стой! Не вытирай, что ты делаешь? Все, вытирай, давай, ломай его. А, выруби дворник. Выруби щеткой, а то будет жопой. Давай. Давай.